Toyota. Техническое обучение. Шум. Вибрация. Резкие звуки. Шум, вибрация, резкие звуки. Вот три явления, действию которых подвергается водитель при движении автомобиля. Их часто обозначают английским сокращением NVH. Эти явления не только неприятны водителю и пассажирам, они должны вызывать опасения. Значит, в автомобиле что-то не в порядке. Проблемы, связанные с NVH, доставляют неприятности и механикам. Они считают, что избавляться от них приходится долго и трудно. Но это не совсем верно. Если вы понимаете причины появления вибрации, если вы знаете, что такое вибрация, понимаете механизм возникновения вибрации и шума в автомобиле, а также как с ними бороться, если вы освоили основные процедуры устранения неполадок, избавиться от NVH не так трудно, как кажется. Этот фильм расскажет вам о причинах возникновения шума и вибраций и как решать шаг за шагом проблему NVH. Воспользуемся простой моделью для демонстрации природы вибрации, которая представляет собой быстрые колебания в упругой среде или жидкости. Количество таких периодических движений или циклов в секунду называется частотой. Частота выражается в герцах. Например, 1 герц равен 1 циклу в секунду. Такая система, состоящая из груза с пружины, называется колебательной системой. Подвесим еще один свинцовый груз того же веса, что и исходный, но другой, более жесткой пружине. Вы замечаете, что груз колеблется быстрее на более жесткой, чем на более мягкой пружине. В этот раз мы поместим двойной груз на одну пружину и одиночный на другую. Обе пружины одинаковые. Вы замечаете, что легкий груз колеблется быстрее, чем тяжелый. Сравнивая эти колебательные системы, вы обнаружите, что частота колебаний изменяется в зависимости от жесткости пружины и тяжести груза. Частота, с которой колеблется или вибрирует некоторая система, называется собственной частотой. Теперь мы проведем некоторые опыты на колебательной системе, состоящей из пружины с грузом и электрической дрели. Пружина с грузом сейчас колеблется с собственной частотой данной системы. Теперь посмотрим, что произойдет, когда дрель начнет вращаться со скоростью, отличающейся от собственной частоты пружины с грузом. Вы замечаете, что от вращения дрели уменьшается амплитуда, то есть величина колебаний пружины. Увеличим скорость дрели, так чтобы частота создаваемых ею колебаний сравнялась с собственной частотой колебательной системы. Видите, амплитуда колебаний увеличилась. Когда система колеблется с собственной частотой, а к ней прикладываются колебания такой же частоты, амплитуда колебаний увеличивается. Это явление называется резонансом.
Источник колебаний, в данном случае эта дрель, называется возмущающей силой. В автомобиле имеется ряд элементов, которые могут стать источником возмущающей силы. Покажем некоторые из них. Когда автомобиль многие дни и недели стоит на одном и том же месте, внизу шины образуется плоский участок. Он может вызывать вибрации в колесе при каждом его обороте. В свою очередь, это вызовет тряску корпуса автомобиля. Несбалансированный карданный вал также вызывает колебания при каждом своем обороте. Это может вызывать гудение или жужжание, в общем, какой-то гул, а также вибрации при движении автомобиля с большой скоростью. Двигатель также является мощным источником возмущающих сил. Флуктуации крутящего момента в процессе внутреннего сгорания создают такую силу. Это тоже можно называть гулом. Рассмотрим механизм, при посредстве которого возмущающие усилия вызывают вибрации и шум. Для этого разберем, как двигатель вызывает гул. Владелец этого автомобиля жалуется на появление гула, когда двигатель работает при 4200 оборотах в минуту. Колебания двигателя приводят к вибрациям выхлопной трубы. Вибрации выхлопной трубы передаются на корпус, если неправильно установлена опора трубы. Начинает вибрировать корпус, а вслед за ним также и воздух. Его вибрации воспринимаются водителем в форме звука или гула. Выделим элементы механизма возникновения гула. В данном случае вибрации двигателя являются возмущающей силой. Выхлопная труба образует резонансную систему. Опора выхлопной трубы является передающей системой, а корпус оказывается вибрирующим элементом. Вибрирующий элемент вызывает колебания воздуха, а колебания воздуха в виде гула улавливаются водителем. Выделение отдельных элементов какой-то проблемы очень важно при устранении неполадок. Любую проблему следует анализировать указанным способом. Можно предотвратить появление вибраций и шума, как мы увидим далее. В целом от вибраций можно избавиться, если устранить один из элементов механизма вибрации. Если устранить возмущающую силу, резонансную систему, систему, передающую вибрации, или вибрирующий элемент, то колебания сведутся к минимуму. В автомобилях применяется ряд конструктивных решений для уменьшения вибраций. Рассмотрим решения, предназначенные для ослабления возмущающей силы. Вибрации двигателя, вызванные, например, перемещениями поршней, можно предотвратить, устанавливая балансировочные грузы на карданном валу. Карданный вал, колеса и другие вращающиеся с большой скоростью элементы также необходимо балансировать. Балансировочный груз применяется для балансировки при установке новых колес. Все эти меры имеют целью ослабить возмущающую силу. Другим способом избавления от вибраций является устранение резонанса.
Иногда груз устанавливается на педали акселератора, чтобы изменить его собственную частоту и избавиться от резонанса. Груз такого типа, который устанавливается непосредственно на элемент автомобиля, называется массовым демпфером. Когда груз устанавливается на элемент опосредованно, через резиновую подкладку или подставку, его называют динамическим демпфером. Третий способ устранения резонанса состоит в модификации передающей системы. Например, резина или другой вибропоглощающий материал. Вводится между двигателем и корпусом, чтобы не давать вибрациям переходить на корпус. Резиновые кольца устанавливаются между выхлопной трубой и корпусом по той же самой причине. Четвертый способ устранения вибраций относится к самому вибрирующему элементу. Например, пол покрывают смолистым веществом. Или между стальными панелями вставляются резиновые листы для подавления вибраций. Подобные панели называют демпфирующими панелями сэндвичевого типа. Как видите, не так уж трудно все-таки понять причины вибраций. Вооружившись этим пониманием, мы можем теперь приступить к практическому решению проблем с NVH. При устранении подобных неполадок важно забыть о ваших предрассудках относительно вибраций, внимательно и объективно прислушаться к жалобам заказчика и проанализировать их. Вам поможет диагностическая схема. По возможности сядьте в автомобиль вместе с заказчиком, поводите машину и разберитесь в проблеме подробнее. Что еще важнее, вы должны определить, при какой скорости автомобиля и скорости вращения двигателя возникают неполадки, а также все другие влияющие факторы. Надо, возможно, точнее установить характеристики неприятных шумов и вибраций. Получив всю необходимую информацию, не так уж трудно будет установить источник вибраций. Кроме того, следует выделить элементы механизма вибраций и шумов и решить, устранение какого элемента в этой схеме поможет избавиться от них. Теперь приступим к практическому устранению неполадок на двух реальных примерах. В одном из этих примеров мы сталкиваемся с тряской корпуса. В первую очередь мы садимся за руль автомобиля, чтобы подтвердить это явление. Надо установить, как зависит тряска корпуса от скорости автомобиля. В данном случае вы впервые замечаете вибрации, когда скорость достигает примерно 80 км в час. Вибрации увеличиваются в интервале от 90 до 100 км в час. Надо также установить, как зависит колебание корпуса от нагрузки на двигатель. Вы несколько раз разгоняетесь, движетесь с постоянной скоростью и замедляетесь. Кажется, вибрации не зависят от нагрузки на двигатель. На вибрации часто влияют скорость вращения двигателя и положение рычага переключения скоростей. В данном случае, по-видимому, скорость двигателя и положение рычага не имеют отношения к этой проблеме. Вибрация все равно ощущается, независимо от переключения скорости или смены оборотов двигателя. Подытожим результаты нашего испытания. Результаты показывают, что нагрузка на двигатель и скорость вращения двигателя не связаны с этой проблемой. Положение рычага переключения скоростей также с ней не связано. Мы можем заключить, что вибрации не вызваны двигателем или коробкой передач. Значит, надо выявить другие факторы.
Установлено, что вибрации возрастают с увеличением скорости автомобиля. Значит, следует подозревать тот элемент, скорость вращения которого возрастает со скоростью автомобиля. Это может быть карданный вал, зубчатый венец дифференциала, приводные валы, колеса, а также комбинация этих элементов. На следующем этапе надо точно установить, какой из этих элементов является источником проблемы. Есть хороший метод установления виновника. Поскольку любой из этих элементов может создавать возмущающую силу, рассчитаем частоту каждого из них при скорости 100 км в час. Начнем с колес. Секундная скорость вращения колеса вычисляется по этой формуле. При скорости 100 км в час автомобиль проходит 28 метров в секунду. Предполагая радиус колеса равным 0,3 метра, найдем окружность колеса равной 1,9 метра. Отсюда следует, что колесо делает 15 оборотов в секунду. Если колесо не сбалансировано или имеются биения, это создаст вибрации с частотой 15 Гц. То же самое можно сказать относительно приводного вала или зубчатого венца. А как насчет карданного вала? Скорость вращения карданного вала рассчитывается по следующей формуле. Помните, колесо оборачивается 15 раз за секунду. Поскольку передаточное число дифференциала автомобиля может составлять 4 к 1, мы приходим к выводу, что вал может вращаться со скоростью около 60 оборотов в секунду. Таким образом, если карданный вал не сбалансирован, он может вызывать колебания частотой 60 Гц. Кроме того, когда угол сочленения карданного вала слишком велик, на каждый его оборот могут приходиться 2 чрезмерно больших изменения крутящего момента. Это может вызывать колебания с частотой 120 Гц, в 2 раза больше колебаний самого вала. Теперь вы уже поняли, что можно определить источник возмущающей силы, выяснив частоту вибраций, на которые жалуется клиент. Для измерения частоты вибраций используется анализатор частот вибраций. Анализатор частот имеет пробный щуп, присоединяемый к изучаемой вибрирующей детали. Анализатор высвечивает частоту колебаний. Результат можно прочитать, перемещая курсор по экрану. В данном случае частота равна 15 Гц. Это значит, что вибрации создаются колесами или другими элементами, скорость вращения которых такая же, как и у колес. Если нет анализатора частот, параметры вибрации можно оценить другими способами. Вам достаточно собственной руки и интуитивного представления о наиболее часто встречающихся частотах. Например, этот элемент колеблется с частотой 15 Гц. Если дотронуться отверткой, то вы очень легко можете это услышать и почувствовать. Гайковерт создает колебания сходной частоты. Это зеркало заднего обзора колеблется с частотой 60 Гц. Оно движется быстрее, чем это может увидеть глаз. Но если дотронуться до зеркала, можно почувствовать вибрации. Шлифовальный станок имеет близкую скорость, примерно 50-60 Гц. Дотроньтесь до него, и ваша рука скоро занемеет. Если вы старательно потренируете себя, то сможете различать различные частоты без помощи анализатора вибраций. Теперь мы возвращаемся к нашей проблеме вибраций с частотой 15 Гц.
Мы начнем с проверки колес, поскольку колеса часто вызывают тряску автомобиля при большой скорости. При проверке колес мы обратимся к пособию по диагностике NVH. Перед началом проверки колес изучим колеса и шины визуально, а также звенья рулевого управления, систему подвески и другие связанные компоненты. Если все в порядке, проверим зазор между каждой цапфой и колесом. По стандарту зазор должен быть меньше 0,1 мм. С этим колесом все в порядке. Затем надо проверить биение шин. Перед этим надо примерно 15 минут поездить на автомобиле, чтобы снять возможное влияние плоского участка. Максимально допустимое боковое биение составляет 1,2 мм. С этим колесом все в порядке. Теперь проверим радиальное биение. Максимально допустимое радиальное биение составляет 1 мм, но мы получили гораздо большее значение. Это могло вызывать вибрации. Проверим также радиальное биение диска колеса. Оно не равно нулю, но лежит в допустимых пределах. В подобных случаях радиальное биение можно выправить, приведя шину и диск колеса в фазовое соответствие. Если наиболее толстую часть шины переместить туда, где центр диска колеса ближе всего к его ободу, то радиальное биение уменьшится. Это и называется фазовым соответствием. Как видите, биение заметно уменьшилось. Приведем в фазовое соответствие шину и колесный диск. Разделим шину на 12 равных частей. Перед началом измерений выставим измеритель на 0 на метке 12. Теперь запишем величины биения на каждой метке. Итог выглядит следующим образом. Внешнее число показывает радиальное биение шины. Внутреннее относится к радиальному биению колесного диска. Как уже говорилось, если наиболее толстую часть шины переместить туда, где центр колеса ближе всего к ободу, радиальное биение уменьшится. Проверим результаты фазового соответствия. Теперь результаты измерения значительно меньше стандартного 1 мм. Ту же самую проверку следует проделать со всеми остальными колесами. Балансировка колеса также бывает причиной возникновения вибраций в автомобиле. Поэтому перед окончательным тестом за рулем автомобиля следует проверить балансировку колес как на стенде вне автомобиля, так и на самом автомобиле. Во втором примере устранения неполадок мы рассмотрим возникновение гула. Если помните, это очень неприятный для слуха гудящий звук. На первой стадии мы садимся за руль автомобиля, как и при решении проблемы тряски кузова. По результатам тестового вождения мы установили только скорость, связанную с возникновением гула. Мы установили также, что шум возникает при скорости 80 км в час и достигает максимума при 90 км в час. Полученные результаты говорят, что шум вызван не двигателем или коробкой передач.
а элементами, скорость движения которых прямо связана со скоростью автомобиля. Следующим шагом мы рассчитаем частоты колебаний отдельных элементов при скорости 90 км в час, когда шум наиболее заметен. А пока измерим частоту шума с помощью шумометра или анализатора вибраций. Вот как подключаются шумометр или анализатор частот. Согласно анализатору, частота шума 60 Гц. Эта частота соответствует той, с которой мог бы вибрировать карданный вал в случае несбалансированности или биений. Это значит, что шум вызывается, скорее всего, карданным валом. У вас может не оказаться под рукой шумометра или анализатора, но после небольшой тренировки вы всегда можете полагаться на собственное ухо. Например, частота этого звука 60 Гц. Он напоминает гул нашего дефектного автомобиля. Звук такой же или близкой частоты слышится от шлифовального станка. Этот звук имеет частоту 120 Гц, в 2 раза больше предыдущего. Звук близкой частоты исходит от мотора вентилятора. Иногда и гул, исходящий от двигателя, имеет близкую частоту. Если частота увеличится до 1 кГц, вы услышите вот такой звук. Звук подобной частоты можно услышать, например, наблюдая испытательную таблицу на экране телевизора до начала и после окончания передачи. Такой же или близкий звук иногда исходит от шестерен коробки передач. Если натренировать ухо, слушая подобные звуки разных частот, то можно будет опознавать частоты даже без помощи анализатора. Теперь возвратимся к тому гулу, на который жалуется клиент. Видимо, гул вызван чем-то, что вращается со скоростью карданного вала. Или, может быть, самим карданным валом. Проверим балансировку карданного вала, поскольку он наиболее вероятной причиной вибраций. Обратимся к пособию по диагностике NVH и соответствующему детальному методу осмотра. Мы покажем вам лишь основные моменты изучения балансировки карданного вала. В действительности, балансировку вала в автомобиле можно проверить 3 способами. Во-первых, балансировку можно проверять с помощью анализатора вибраций и несколькими пробными грузами. Перед началом проверки поставим автомобиль на домкрат, проверим установку карданного вала, проверим отсутствие повреждений на его поверхности. Теперь нанесем на вал 4 метки через 90 градусов, как показано. Присоединим пробный щуп анализатора вот сюда. Для проверки требуется 2 человека. Один сидит в автомобиле и управляет двигателем, воспроизводя условия гула. В момент возникновения гула он подает сигнал второму человеку. Услышав сигнал, второй человек фиксирует уровень вибраций по показаниям анализатора. Сейчас анализатор показал 0,16.
Установим на карданный вал пробный груз в точку с пометкой 1. Вместо пробного груза можно использовать зажим для шланга. Винт зажима послужит пробным весом. Его вес равен 17 граммам. Снова измерим вибрацию с присоединенным грузом. Измерения повторяются для всех 4 меток. Теперь по полученным данным построим график. Длина каждой стрелки соответствует уровню вибрации на каждой метке согласно анализатору. Далее разделим пополам отрезки 1,3 и 2,4. Проведем через их середины линии параллельно отрезкам и найдем точку пересечения линий. Положение точки пересечения относительно центра графика определяет положение дисбаланса. Иными словами, в этом положении где-то на валу имеется дополнительный вес. Величина дисбаланса определяется следующей формулой. Обсчитав полученные данные по этой формуле, найдем, что величина дисбаланса равна 10 граммам. Поскольку в данном направлении имеется дисбаланс в 10 граммов, надо установить точно такой же вес на противоположной стороне вала, чтобы его уничтожить. За подробностями обратитесь к пособию по диагностике NVH. Баланс карданного вала может быть проверен и другими методами. Можно, например, использовать метод пробных испытаний, когда пробный вес перемещается из одной точки в другую. Или можно использовать специальную установку для балансировки карданного вала. Подробности об этих методах вы найдете в пособии по диагностике NVH. Дисбаланс можно устранить, применяя вот такие балансировочные элементы или болтики. Теперь ремонт завершен. Автомобиль надо проверить в движении. В этом фильме мы узнали о вибрации, о механизмах ее возникновения, о шумах, которые возникают в автомобиле, и методах их устранения. Помимо этих основных сведений о вибрациях, мы разобрали 2 практических случая устранения вибраций автомобиля. Запомните 2 важных правила устранения неполадок. Во-первых, выясните симптомы неполадки, выслушав клиента и собственноручно проведя дорожные испытания. Во-вторых, установите источник возмущающей силы и механизм возникновения вибраций в соответствии с принципами устранения неполадок. Надеемся, что этот фильм был полезен для вас. Всегда обращайтесь к этому фильму, а также к пособию по диагностике NVH, чтобы успешно решать все подобные проблемы.